Так, читай выше, может, дойдет. Не, Иришка, ради тебя я точно не готов даже пальцем пошевелить. Почему у тебя такой идиотский неискренний смех? Бля, представляешь, как тебя раздражает мой смех? Это хорошо, это хорошо. Так, здорово, братан. У вас смех заразительный. Приветствую. Так, привет с Израиля, сра Украине. День, я приветствую. Как к русским относишься? Хреново. Казахстан, приветствую Политикам здравомыслия, неалчности не было бы. Руно в эфирах. Да, родственники есть, в России есть. Донат ему нужен, а не общение, как и зелье. Так. Так ты сидишь, не общаешься, а людей обсираешь. Людей я не обсираю. Я обсираю только говноедов. Это же не люди, блядь. Это же не люди. Жалко тебе, да, меня? Можешь это на карту скинуть? Насколько тебе меня жалко, блядь. Анатолий, Анатолий, да, Леха. Ой, Саня. Так, Балаболов здесь. За мир между Россией и Украиной. Всем добра. Да, браток, а зачем обижаться на слова чужих? На слова чужих. Так а я не обижаюсь, Вет, ты же гонишь. Обижаться. С каких делов мне обижаться? Я на больных не обижаюсь. Так, Никополь, Калян, витаю. Так, ваши на переговоры не идут же. Португалия, я тебя витаю с доброй рангой. Ты сегодня на рыбалке вчера был також. И поймал такие стук. Бажаю тебе горного лова. Игорён, дякую. Что скажешь про языковые опыт? Блядь, слушайте, я ничего не могу сказать, потому что Э -э ну это чисто такой русский продукт, блядь, языковые патрули. Вы реально не отстреливаете, что вас тупо дерьмом кормят, а вы эту хуйню хаваете и сами разносите? Представляете, вы, ты там сидишь, блядь, в Чурупинской каком-то, блядь, и рассказываешь мне про то, что у меня здесь языковые патрули. Господи Боже. Так, заряд позитивный Дима, дякую. Поехал малому за подарунком. Тарасик, шерест тебе заменинником. Так, Блэк Юа, мои витанечка. Так, а почему при Януковиче Крым украинский був? Так, а как ты относишься к беженцам, которые в Россию убежали? Да, мне по барабану. Так, читаю и удивляюсь. Кто ты по национальности? Лучше расскажи. Так, привет, друже, как сам? Давид, приветствую. А ты где сейчас, почему не на фронте? Бля, хоть написать научись, блядь, шляпа ты, блядь. Читать противно, сука. Ребята, 700 человек, лайков 280. Давайте все поставим лайков хотя бы. И подпишитесь на канал, ребятки. Осталось там меньше 200 человек до 100 тысяч подписчиков. Давайте сегодня уже закроем, блядь, эти 100 тысяч. Ну, реально, вот 975 человек, блин, 280 лайков. Поставили по лайку, нажали подписаться и все, вопрос закрыт. И от меня благодарочка. И на 100 тысяч сразу выпускаю видео про свои наркоманские движухи. Начинаю эту рубрику. Потому что многие спрашивают. Вот 100 тысяч проходим и сразу делаю ролик. Начинаю вот эту рубрику про свою прошлую жизнь рассказывать. О, слышите? Так, Хайфа, приветствую. Я украинец.